снисходительно. Честно, у талантливых людей обычно очень много добиться в жизни. Выбирайте себе достойную жену. Только то, что вот в этом? Да, 3 картины. Море как стрепель, радуга и черное море. Черное море, да, шикарно. Здесь холодное все. Какое море, какими красками, задний план, Я в начале урока. Ну, это рада побольше, это рада. Это было бы слишком очевидно. задний план и А у нас один кабинет или каждый? почему эту картину именно в этом кабинете?